Вот, сделали шкаф нам купе. Вот, это у нас вот фотопечать и зеркало. Только одно зеркало, ну, типа матового, а другое вот как должно быть. Вот так, наполнение в шкафах. Так, здесь, извиняюсь, я некоторые вещи перенесла, просто их бросила, еще ничего не складывала. Наполнение вот 4 ящика выдвижных. Так вот. Они смотрятся. Вот. И здесь тоже вот 4 полки. Ну, получается, там вот тоже нужно вот все эти косяки заделать. Так, а здесь наполнение у нас вот классная фотопечать. Мне нравятся вот эти пионы красивые. Здесь наполнение у нас, то есть вот для брюк штанга, там для каких-то рубашек, кофточек, и более длинные вещи уже идут. Вот. Тоже там нужно все заделывать плинтусом. Это тоже продолжение верхней полки. Вот. В общем, такой шкаф получился. Ну, вот эти 4 у дверей, 4 полочки. Тоже где дверь, вот здесь нужно все доделывать. Вот эти вот косяки. Здесь нужно делать доборы, потому что стены ужасно кривые и никак не получается выпрямить это все. Вот, сейчас я покажу, как мы туалет доделали. Вот такой туалет. Здесь еще нет потолка натяжной. Унитаз уже поставили, все. Все как надо. Вот. Вот этот вот у нас крышка закрывается плавно. Не помню, как называется эта система. Вот. Ну, вот это ванна. Ничего здесь еще не поменялось. Мы не купили еще умывальник здесь. Нужно купить всякие тряпки развешенные, которые я была. Ну еще вот в детском шкафу они сделали еще 2 ящика. Когда я вам показывала, там не было 2 ящика. То есть вот я сказала, чтобы еще доделали. Вот они сделали еще 2 ящика. Потому что там, например, колготки, на те же носки положить уже будет негде. Здесь как раз для вот нижнего белья, например, да? А там уже для таких. То есть удобно будет. Вот. Ну что еще? Так, мы еще сейчас делаем на кухне фартук. Сейчас вам покажу. Вот уже выложили фартук на кухне. Но мы еще швы не заделывали, поэтому будет смотрится пока так. Вот. Там вытяжка будет. Здесь еще не доделали, сейчас будем доделывать. В общем, так получилось. Вот, если издалека отойти. Вот эти 2 розетки у нас под посудомоечную машину, под духовой шкаф. И вот эти 4 будет, где столешница. В общем, вот так. Сдвиги есть. Когда они уже закончатся, когда этот ремонт уже, я не знаю, просто уже надоело. Уже хочется скорее переехать. В зал еще вообще ничего тут. Бардак, срач. Везде кругом все набросано. Ну вот такие вот дела. Ну все.